Стук проводов, ток по рукам, телефон на все голоса кричит: пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в кармане шепчут: подожди до утра. Зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в двери. Когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: и опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот колес послышится слово «прощай». Иностранный стук зовет